Всем привет! Еще летом меня просили показать этот автокемпинг «Берег» у самого берега моря. Я, честно говоря, про него не знал. Да и особо не собирался сюда ехать. Просто вот сейчас вот была прогулка с Аджико, с аулом. Я увидел в море огроменную какую-то баржу. Я не знаю, что это такое. И вот понял, что единственный ближайший способ увидеть эту баржу у меня здесь, так как она может просто уйти куда-нибудь дальше, там в сторону Туапсе. А заодно посмотрим вот этот автокемпинг, раз уж просили. Конечно, я понимаю, что наверняка не своевременно, но ну как получилось. Хотя летом я здесь был, гулял тоже в районе этого автокемпинга, переходил через реку, показывал, что там, как там. С этой стороны я вообще ни разу в жизни не был. Вот тут, честное слово. Возможно, кемпинг сейчас будет даже закрыт, я не знаю. Ну что ж, так. Прикольненько так. В администрацию мне не надо. Везде тут противотанковые ежи. Есть дорога к пляжу, не знаю, я туда проеду или нет, так как что-то мне не нравится. Вот эта вот большая полоса препятствия в виде... Да нет, нормально, я думаю, форсируем чай. Правда, потом придется как-нибудь машину помыть. О, найн. Там просто пипец какой-то творится. Ну, поехали, посмотрим. Нормальные герои всегда идут в обход. И чё я сюда полез? Идиот. Меня же отсюда даже вытащить некому будет, да. Ладно. Ну, вообще, конечно, это не автокемпинг, это уже тракторокемпинг. По идее, охраняемая территория под мостом. Вообще даже не знаю, как такое могло бы случиться, что вот так вот под мост можно свободно проехать. Но тем не менее я проехал. И, судя по всему, не я один. Там еще мужчина. О, тут вообще на маленькой машинке приехал. Так что и я, можно сказать, на танке по сравнению с его Уздео. Да, именно здесь я бывал. Здесь ходил, смотрел. И вот приехал опять. Можно даже чуточку поближе к морю подъехать. Неплохие волны сегодня. Ну что, пойдемте. Красивая волна, красивый ветер. Надо только закрыться, чтобы не простудиться. Дай покажу вам кораблик. И волны прикольные. Момент, как говорится, встретимся у моря. Итак, друзья, мы находимся на территории кемпинга «Берег». Тут вот такие красивые волны. Интересно, сейчас покажу вам. На горизонте кораблик, про который я говорил, то ли баржа, то ли это сухогруз какой-то, я не знаю, что это, как это правильно. И обалденные волны. Там вот они еще обалденнее.
речка встречается с морем. Может сложиться впечатление, что сильнейший ураган. На самом деле это все не так. Да, там красивее, мне больше нравится. Ну вот, пока я дошел, все волны прошли. Ну отсюда вид кажется чуточку получше, но волны стали поменьше. Пойдемте по устью реки. Вот оно, это самое волшебное место. Река Аше. Пока тут формируются волны, покажу вам, что вокруг. Тут даже два кораблика есть, пожалуйста, вот видите. Летом из них делают тут всякие места для отдыха. Ну а мы ждем волн. Похоже, что-то идет интересное. Так, не настолько интересное.
как бы вот так. Симпатичное местечко. Я заметил, много машин он подъезжает посмотреть, подышать воздухом сюда. Даже сейчас. Но рыбаков я здесь не наблюдаю. Только стал уходить и все сразу. Так что как бы вот так, ребят. А вот какой-то косяк летит в небе. Я ухожу, но только уходить собирается, все начинается. Вот такое вот у нас получилось маленькое путешествие. Автокемпинг. Ну а я пошел в машине, поеду потихонечку обратно. Всем привет из устья реки Аше. Хорошо укутался. Всем пока и до новых встреч в эфире.